Всем привет! Сегодня буду проходить дайк. Да, неважно. Понятно. Dark Ride. Итак. Кстати, где может быть саженец? Сосед. Где саженец? Где? Где? Плохой. Иди сюда, сейчас шлепну тебя. О, иди сюда. Сюда. Иди сюда. Че ты боишься меня? Блин. Сюда иди. Блин. Чёрт. Сосед. Куда мне пройти? Иди отсюда. А ты чё ходишь? Так. Ой. Чуть не так. Welcome. Забираем. Ты забирайся. О, господи. Открываем ворота. Выбирайся. О! Хочешь пожрать? Нет? Ну, не надо. Get inside. Ладно. Он нафиг нужен. Че? Ай. Так, стоп. На тебе. Чуврыла. Хорошо, что серебряный ключ не кинула в него. Господи. Какой страшный сосед. Ой. Да блин. Серебряный замок. Не хочу. С какой-то стати. Иди, выходи погулять. Подарочки получишь на Новый год. Ну куда ты пошел? Я говорю, иди гуляй. Подарочек на Новый год получишь от Деда Мороза. Полетит тебе коробка в лицо. Потому что я Дед Мороз. Для тебя. И тебе подарок принесу таких. На всю жизнь запомнишь. Слышь? Ты живой? Ну ты и тупой. Ладно. Гуляй там дальше. Я тут пока что побегу. Открываем. Забираем. О. Нужная вещь. Это не нужная вещь. Это ты шепчешь? Я сейчас тебе пошепчу. Стоп. Стоп. Стопэ. Так, а ты Dead Inside где?
А вот. О, пулялка. Пошла. Слышь. Да возьмись. Трагедишь мне тут. Крутишь. Фигню наводишь. Больше нам не нужен. Ты плохой. Картку для чего брала, блин? Ты где? А, ты возвращайся. Может, не надо возвращаться? Может, я тут еще не все сделала. У меня еще не все дела закончены. Крестун поехал. Всем кукухой своей поехал уже. Черт. На батарейке. А, блин, ничего не могу ничего сделать? Это понравится соседу. Ой, мама мия. Ты что там с дверьми балуешься? Куда у меня шокер? А. Из головы вылетел. Ту-ту-ту-ту. Это лучше. Ту-ту-ту. «91, 99». Ой, где-то инсайт вышел. Опа. 91, 99. Все. Пока, сосед. А мы в подвал. Пройдем подвал. Наверное, будем заканчивать. Ничего лишнего нет? Эх, ты золотой ключ, тут еще валяешься. Пошел отсюда. Будешь теперь тут валяться. Подожди. Мне нужно не сюда. Хоть. Блин. А это надо чем? Ладно. Бежим. Бежим. 90, 94. Ну, 90. Года, что ли? 90, 94. Все. Там больше не нужна. Включаем эту штучку. Там походу не будет. Я не хочу открывать. Забираем. Что тут недостающий элемент? Все. Открываем. Открыли. Тут тоже открыли. И все. Ауч. Совсем забыли про кое-что. Заряжаем вилку. Заряжаем вилку. Давай, заряжайся. Потом тебя подключим. Нужно место. Все. Мега быстрое прохождение. Что с водой? Вода
Тебе нормально? Что-то мне показалось, воды не было. Ну ладно. Ну что так у меня? Да я знаю, что у вас механизм больше не работает. Зато вот это работает. Эй. Да блин. Куда это тебе девать по-вашему? Так, что у нас тут? Есть для оружия. Да, вот это вот штуковина. Поднимайся. Ну, поднимайся давай. Интересно. Это тут сосед. Ладно. Гуляй пока. Гуляй. Ну, тебе ставим один ингредиент. Так. Ну, где сосед? А, теперь понятно, где сосед. Так, я где-то еще говорила, когда пришла первую штучку. Я говорю то, что пройдем до второй и остановимся. Ну, пройдем до второй. Пройдем вторую карту и остановимся. Короче, остановились мы на этом моменте. Продолжение выйдет, возможно, завтра. Так что подписывайтесь на канал, ставьте лайк, нажимайте на колокольчик, естественно, чтобы не пропускать новые видео. И давайте наберем хотя бы 100 лайков и 1000 просмотров. Ну что ж, удачи в этом. Всем пока.